Его называют местным Брэдом Питтом, и это не шутка. Знакомьтесь, Джао Цинли, местная звезда своей деревни. Парень, от которого девушки буквально теряют голову. Его глаза – особая гордость. Маленькие, аккуратные, как две кнопочки. Они сияют так, что когда он смеется, их просто перестает быть видно. И именно это сводит девушек с ума. Он завидный жених, и от поклонниц у него нет отбоя. Они толпами выстраиваются в очередь, чтобы посмотреть в его прекрасные глаза. Джао так популярен, что иногда позирует для местных художников. И те утверждают, что на холсте его шарм раскрывается еще ярче. Говорят, встретив его однажды, ты уже не сможешь забыть, даже если очень постараешься. И главное, он все еще не женат и ищет себе невесту. Срочно отметь подругу, ведь именно она может